Все, машина опять на месте, прошли техосмотр. Техосмотр у нас до 28 года. Но в целом, хочу сказать, машина очень даже комфортная. Вообще шумка плюс-минус норм. Ну а то, что она гибридная еще, это тоже очень большой плюс. Хороший звук в машине, CarPlay помогает по городу. В целом классная тачка. Если вас интересует эта BMW, напишите нам в контакты шапки профиля, и мы вам поможем ее приобрести. А если вы хотите купить какой-то другой автомобиль, у вас там другой бюджет, можем помочь купить вам на любой бюджет, который у вас есть. Ссылка на наши контакты в шапке профиля, повторюсь.